Всем привет! В этом видео вам покажу, как я сделал портал для электрокамина. Вот электрокамин. Материал здесь мой любимый CSP 10 мм. Также профиль металлический 0,6 мм. Вот. Все скреплял саморезами по металлу. Потом момент какой далее. Это с сеткой-серпянкой прошелся все углы, чтобы они потом не треснули. И нанес штукатурку. Штукатурка это самая обычная гипсовая. Вот, то есть здесь именно нужна не финишная, а обычная гипсовая штукатурка. Вот. В процессе, к сожалению, не снял, как я это все делал. Но так вкратце объясню. То есть замешивается штукатурка, потом берется шпатель, шпателем наносится штукатурка, можно частями, можно сразу все. И потом, когда штукатурка не успела высохнуть, берется какая-нибудь губочка, все что угодно можно использовать. И вот такими вот движениями мы как бы создаем такую неровность. Вот такая получается типа шубы. Вот. Потом спустя там часов 6, когда уже штукатурка встала, берем также шпатель и срезаем прямо вот так, не боясь такие сильные неровности. Вот. И как бы по итогу получается вот такая вот фактура. По итогу получил вот такой результат. Сейчас я вкратце расскажу, как этого достиг. Выглядит как бы очень красиво. На стены внимания не обращайте, там будет ГКЛ, поэтому особо там я их и не обклеивал. Вот. В принципе, кто видел, тому понравился эффект. Вот. Столешница у меня из двух склеенных CSP листов. Получается 20 миллиметров. И столешница будет служить как, и сейчас служит уже как подоконник. Вот. То есть такой достаточно большой подоконник. Изначально камин я не хотел под подоконником, так как это выглядит немного странно, но жена настояла, что он должен быть здесь. Я сделал здесь. Вот. По покраске. Красил я в несколько этапов. То есть сперва я взял белую краску, обычную базу. Туда я добавил колер. Краска на водной основе. Колера я добавлял достаточно много, но хотел я достичь такой как бы базы черный, чтобы был прямо черный цвет. Но все равно он, когда высыхает, становится такой сероватый. Вот. Поэтому потом взял еще краску другого производителя, она уже готовая, черная, графит. Стало более-менее как бы лучше для базы. Вот. Далее, когда черная краска высохла, сохнет она, кстати, достаточно быстро, краска на водной основе. Далее я взял губку и стал красить фиолетовым цветом. То есть получается не втирая, просто прошелся на один раз. И, кстати, еще такой момент. Когда графитовой краской второй раз проходился, я также ее не полностью все перекрашивал в черный, а также, то есть я вот прошелся прямо вот так буквально, да, на отмашь, скажем, и как бы этого достаточно. Точно так же и с фиолетовым цветом. То есть просто берется губка и как бы проходится тоже вот, так скажем, на отмашь. Вот. И для того, чтобы все не закрасить, а только частично. Вот. То есть, чтобы саму базу не закрасить полностью. Вот. А потом также это ждет,
какое-то время ждешь, пока высохнет. После этого использовал такую под золото краску, тоже не мог нигде найти. Вот. Насчет краски здесь, как я уже говорил, использовал готовую краску. Такая вот золотая под золото, она с блесками идет. И фиолетовая, фиолетовая тоже с блесками. Вот. Ну, полить контору, так скажем, я не буду. Вот. Так как предложила, говорю, давайте я вам прорекламирую вашу краску. У меня целых 157 подписчиков. Вот. Говорю, давайте за 100 тысяч я вам прорекламирую. Но они отказались. Вот. Поэтому я вам не расскажу, что это за краска. Но на самом деле краска это самое обычное. Преимущество у нее, она тоже на водной основе. Ну, главное преимущество, что ее не надо смешивать с колером. То есть, грубо говоря, у вас не хватило краски, пришли, купили, и у вас никаких разных разности оттенков не будет. Вот. Ну и главное, запаха у водной краски нет. Как, допустим, у лака, вот, который я использовал. Это уже на базе растворителей всяких. Вот. И, в принципе, фиолетовая такая же. То есть она тоже получается металлик. Вот. Так она выглядит. Очень быстро сохнет. Вот. Что касается золота, вот этого, скажем, можно это назвать какой-то патиной, такой под старину, да, эффект. Это берется валик. Валик я, единственное, у меня потерялся уже. Валик не для краски, а для разглаживания. То есть у него сам вот этот валик, он не махровый, а просто он как из такого, как сказать-то, поролон, что ли, такой плотный. То есть он не впитывает краску. Вот. И смысл такой, что краска наливается, допустим, там на бумагу, и валиком надо по бумаге поводить, и получается, когда мы начинаем красить, надо без нажима, то есть делать это все без нажима, для того, чтобы у нас прокрашивались только вот эти вот выступы. Вот. Здесь это видно хорошо. Такие вот выступы. Ну и также вот здесь. Вот. Единственное, здесь у меня как заметили, да, разная фактура. Здесь я, как показывал, я делал губкой. То есть, такой под эффект шубы, да. Вот. Здесь же, так как здесь все стоит, было бы не очень удобно использовать, да, такую столешницу. Вот. Здесь также берется кисточка, и кисточкой проходится по шпаклевке. То есть создается рисунок как надо. Это все достаточно просто. Я это делаю первый раз. Тоже поначалу думал, что что-то это сложно. Там в плане рисунок создать, ничего, это все элементарно создается и делается. Вот. И здесь получается поверхность более гладкая. В принципе, все по покраске конкретно. Здесь я провод, конечно, выведу потом отдельно наверх. Здесь маленькой красочкой заляпал, надо будет все подтереть, вытереть. Скажем так, результатом я доволен. Вот. Потом с чем столкнулся? Изначально я сразу хотел красить. Не красить, а лачить. Так как краска, все равно, поначалу думали, что не будем лачить. Но когда стали ставить сверху различные предметы, скажем так, стали появляться небольшие скольчики. Лачить я стал
лаком яхтным. Вот. Единственное, у него такой основной минус и недочет — это его запах. То есть уже больше недели прошло, запах все равно остался. Ну, уже не такой сильный, но там, в первые 2 дня спать было невозможно в комнате. То есть такой вот у него недостаток. Ну, преимущество то, что он имеет такой глянец, достаточно крепкий, вот, износостойкий. Ну, естественно, воды не боится. Вот, переживал, что когда начну лак наносить, что краска поплывет. Нет, как бы краска, которая на водной основе, и в принципе я так понял, что растворитель не страшен. Вот, в принципе, и все. То есть, вот, ну, эффект видно, что появился глянец, и сейчас я уже не переживаю, что краска отвалится. Так, далее еще потом дополнительно краска у нас осталась, еще докупили и покрасили вот такой пуфик, скажем так, стул венский. Вот, еще несколько слов, почему я решил сделать сам камин. Это подарок на день рождения жены я решил сделать, так как, ну, средства не позволяли, скажем так, купить камин сразу целиком. Вот, сам вот этот камин, это отдал тесть, и как бы от него я уже отталкивался. То есть ЦСП у меня было, то есть купила только профиль, получается профиль и шпаклевку, ну и краску, естественно. Вот, то есть себестоимость, скажем, этого камина мне вышла, наверное, 1004, наверное, максимум. Я думаю, так, вместе с ЦСП. Вот. И, в принципе, результатом я доволен. То есть я не скажу, что этот камин получился хуже, чем камины те, что продаются в магазине. В принципе, все, что я хотел показать на сегодня. Задавайте вопросы. Всем пока.